Привет, друзья! Рад видеть вас на моем канале. Я знаю, что вы меня очень поддерживаете, любите, и я готов для вас стараться и снимать новые видео. Сегодня мы рассмотрим, как можно самому, без пресса, без СТО и без гаража, даже вот как я, возле своего подъезда, перепрессовать и заменить передний конно-ступичный подшипник Мерседеса. Хотелось бы отметить то, что если подшипник изношен так, что при движении в салоне слышен гул, то нет смысла пробовать отрегулировать его или смазать. Это вам не поможет. Необходимо установить новый подшипник. Так, друзья, смотрим, что у нас тут пришло. В общем, подшипник. Самым главным, конечно, было это вот заказать вот эту гайку. Вот эта гайка, она оригинальная, Mercedes, стоит $5. Вопрос, за что, я, честно говоря, не могу точно вам ответить. Это обыкновенная хомутная такая гайка, которая контрагается вот таким вот винтиком, который с ней не идет в комплекте. Он заказывается отдельно, и этот винтик стоит $2 гребаных. $2, Карл. Предыдущую, которая у меня сломалась, вот эта гайка, я поставил на этот резьбовой, короче, такой герметик. Вот, значит, мы откладываем. Вот эту отдельно я купил. Вот что было в этом комплекте сваг. Дешевый подшипник. Значит, там был этот колокол. Там были вот эти два винта на скобу тормозную. Там был вот этот вот винтик, который держит диск тормозной. Там был этот винтик, который контрагает вот эту гайку, как я и говорил вам. И был сам подшипник. Сам подшипник конусного вида. Первый такой. Вот, видите? Вот он. Вот это конусный подшипник. Значит, и второй еще тут лежит. Более большой, но он в пакетике, я не буду его раскрывать. То есть вот это комплект сваговский. Опять же, хочу сказать, смотрите, потому что комплектация подшипников может быть очень разная. Может быть просто вот эти подшипники без колоколов. Но мне очень важно было именно вот этот болтик, поэтому, заказав комплект, мне еще пришли вот эти вот как бы бонусом. Ну ничего, поменяем, ничего страшного. Вот, поэтому смотрите, чтобы у вас все, что вам надо, было в комплекте. Потому что комплектуются они, конечно, по-разному. Есть еще более полный комплект. Друзья, ну вот мы начинаем, так сказать, основную нашу часть нашего марлезонского балета. Хочу заранее попросить вас прощения за некачественный звук, так как это все записывается в домашних условиях с обыкновенного ноутбука. Для начала необходимо снять колесо, поддомкратить машину, далее снять тормозной суппорт вместе с тормозной скобой. Затем сбейте смазочный колпачок из центра ступицы, и если колпачок при этом повредится, замените его. Ослабьте стяжной болтик гайки ступицы, затем снимите гайку ступицы с цапфы, открутив ее. Снимаем внешний подшипник ступицы и вынимаем сборку ступицы вместе с тормозным диском. Отдельно тормозной диск снимать не нужно. После того, как диск оказался у вас в руках, оцените его состояние на предмет износа или трещин и спокойно почистите его, чтобы продлить его срок службы и эффективность торможения. Затем вычищаем ступицу от старой смазки. И вот, друзья, мы подходим к одной из самых сложных работ. Для этой работы нам понадобится молоток и хороший пробойник или маленькое зубило. Необходимо выбить внутренние кольца обоймы подшипников. Они там стоят с двух сторон. Плюс еще там стоит сальник, который также необходимо снять. Вы его можете запросто нащупать пальцами. Для этой работы необходимо определенные усилия. Возможно, не получится выбить эти обоймы с первого раза, но не отчаивайтесь.
Это вполне возможно сделать даже в таких негаражных условиях. Лучше всего положить под тормозной диск две досточки и работать на них, а не так, как этот дурачок на видео. После того, как оба внутренних кольца извлечены, не спешите их выкидывать, они нам еще пригодятся. Тщательно очистите ступицу, сняв все следы грязи и смазки, и сточите все задиры и неровности, которые могли бы помешать сборке. Далее ложим диск лицевой стороной, берем новое внешнее кольцо внешнего подшипника, то, которое поменьше, и начинаем аккуратненько молотком, а лучше киянкой, подбивать его по кругу, так, чтобы оно правильно и ровно село. Однако, с помощью одного лишь молотка у нас не получится вогнать кольцо в его рабочее состояние. Поэтому мы берем второе кольцо старое, ложим поверх нового и вгоняем кольцо в его рабочее состояние. Затем переворачиваем наш диск на другую сторону и повторяем эту процедуру аналогично со вторым кольцом с помощью проставки, оставшейся от старой ступицы. После того, как оба кольца на своих посадочных местах, мы берем подшипниковую смазку для новых подшипников. В данном видео я использую ремонтную смазку, что не совсем применимо для новых подшипников. Но главное, надо отметить, что ее необходимо нанести обильно, не жалея, и распределить по всей поверхности нашего внутреннего подшипника. Ведь ее мы закладываем один раз и навсегда. И от этого будет зависеть, насколько долго будет ходить наша ступица. Вкладываем большой внутренний подшипник в его посадочное место. Не забываем добавить смазки наверх. Вот так вот хорошенько распределяем ее, не жалеем. Эта процедура мне особенно почему-то нравится. И потом берем новый сальник и забиваем его с помощью молотка, чтобы смазка не уходила и оставалась там надолго. Отлично, сальник на месте, и мы переворачиваем нашу ступицу опять с лицевой стороной, для того, чтобы наполнить внутреннее состояние свежей смазкой. И тут смазка — это последнее, то, что вы должны экономить. Я, к примеру, расщедрился и вбахал туда почти полтюбика. Затем смазываем внешний подшипник, хорошенько так, тоже промазываем его. И как вы, наверное, могли догадаться, мы вкладываем его в его законное посадочное место. Ну и, конечно же, добавляем на него еще смазки. Обязательно очищаем приводной вал от старой смазки, грязи и устанавливаем отремонтированную ступицу на ее законное место. Закручиваем гайку и поджимаем ее до самого упора, для того, чтобы подшипник хорошо сел. Видите, диск крутится с усилием. Это правильно, это очень важно. Потом бьем молотком для того, чтобы снять напряжение с подшипника. Вот таким вот образом проворачиваем и опять бьем. Это очень важно, чтобы подшипник сел на свое место. Я для того, чтобы он сел правильно, повторяю эту процедуру опять. А теперь очень важная информация о том, как правильно зажать конусный подшипник. Для этого необходимо поджать гайку до того положения, когда диск крутится уже с трудом, и отпустить ее примерно на треть. Это и будет являться правильным положением зажатия подшипника. Возможно, с первого раза у вас не получится эта процедура, но не отчаивайтесь.
Ведь это не микроэлектроника или нанотехнологии. Это всего лишь подшипник старого Мерседеса. Контрогаем гайку зажимным болтиком. Когда зажимаем, не усердствуем, так как можно сломать болт. Как быть, если все-таки сломал этот болт? Ты можешь посмотреть на видео по ссылке вверху. Отличная работа, друзья! Мы установили подшипник, не потратив и рубля, в гаражных условиях. Он подарит нам плавность, легкость и тишину при вождении нашего с вами Мерседеса. Также не забудьте наполнить колпачок новой смазкой и хорошо его забить. Но не спешите переключать это видео. Важно посмотреть то, что надо сделать после 800 километров езде на новом подшипнике. Вот, друзья, после 800 тысяч обязательно необходимо еще раз отрегулировать подшипник, для того, чтобы не было люфта. Вот у меня люфта нету. Крутится он отлично. Ну, небольшой люфт есть. Ну, сейчас мы откроем его. Он уселся просто за это время. Вот. То есть, опять же, повторяю, как происходит регулировка. Тут есть зажимной болт. Мы откручиваем его. Вот смотрите. Оп. Открутили, да? Теперь что берем? Рукой откручиваем вот эту гайку. Ну так, немножко открутили. Крутится хорошо, да? Закручиваем. Крутится хорошо. Закручиваем до того момента, пока диск будет крутиться уже с усилием. Вот. Поджали, уже с напрягом крутится. И на треть отпустили назад. На треть. Вот так вот. Можно еще немножко. Чуточку. Вот так вот. Вот. Проверили люфт. Люфта нету. Самое главное не пережать. Теперь поджимаем этот хомут. Добавляем новой смазки сюда. И закручиваем колесо. Все, подшипник отрегулирован. Все, друзья, если вам понравилось то, что вы сегодня узнали, ставьте лайк, подписывайтесь, заходите в группу ВКонтакте, посещайте мой Инстаграм, любите свой автомобиль и до скорой встречи.